Желаю вам отличнейшего настроения. А если хотите знать о человеке все, подписывайтесь на канал. С вами Словарь жестов. Как читать мысли без слов. Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Ладони. Нежность и сочувствие. Эти качества имеют животные, а не человеческое происхождение. И люди научились нежности и сочувствию задолго до того, как стали Homo sapiens. Правая рука могла бы воплощать сочувствие, а левая – нежность. Но ладони обладают еще одним поразительным качеством. Левая способна уничтожить боль или облегчать ее. Правая – оказать укрепляющий и стимулирующий эффект. Гипнотизеры, обратите внимание. Я как помню, ладони родителей могли очень даже и навредить моему телу. Шутка, конечно, но поговорку про шутки вы и сами знаете. А если серьезно, когда гладят ладошкой, как будто бы и вправду происходит чудо. Поставьте лайк, и вместе мы больше узнаем о людях и о человеке в целом. Завтра расскажу про лицо и что оно символизирует. Всех благ, дорогой зритель, вместе узнаем о человеке все.